Так, сегодня 4 червня. И моим бройлерам здесь близко 10 дней. Уже там коробцы ним стало тесновато, то решил перебазировать их вот такую клеточку. Саморобную. В принципе, это уже она десь третий рік. И вот тут они живуть. На початок такие поилочки Звичайно, банка Литровая А пізніше вот такие Вода будет наливаться Пятьдесятка труба Разрезана И Сюда наливается Три секции по 20. Значит, вот такие техничные моменты. Вот так открывается. Раз. И можно вот туда воды долыть. Кормушечка. Обычный металлопрофиль. Для гипсокартона. Вот такие поддон. Вот такой поддончик высотой до 5 сантиметров ну, ширина 1 метр и так ширина клетки здесь получается здесь 60 метр на 60 ну светло лампочки 150ки просто так розетка включена выключателем раз раз включается вот напольно сетка с 25 на 25 а вся сеточка такая сбоку 30 на 25 в принципе вот так я зацепил центр сетки. Когда она не подрастает, то трошки обвисает. Вот она поддерживает на каждом ярусе. Вот так зацепочка такая. находится. Ну,